усім любителям футболу! Видивити з програми з часу. Сьогодні ми анонсуємо перший тур третьої ліги. А як складуться обставини першого туру 12 березня? Ми дізнаємося сьогодні від наших е, фахівців-експертів, та я трішечки по експертів, трохи по фахівцю. Хоча фахвестний експерт з мене ні кіточний, а навіть кепський. Хлопці, е, мої вітання. Давайте поговоримо про те, що буде відбуватися першому тур. І перша гра у нас відбудеться грифон Атлетико. І Макс, давай почнемо з тебе. Скажи, як ти вважаєш, як зіграють ці дві команди. Команда Грифон тобі відома, так як ти організатор цієї команди, Атлетико, можливо, не до кінця тобі відома, Ну, тим не менш, як ти спрогнозуєш цей матч? Я вважаю, що ми грали з Атлетіком 4 лигі, а не ані там. Uh -huh. очень сильная команда достойная, uh -huh. но я думаю, что мы с ними сыграем ничью результативную где-то 2-2. Ага. Саш, что скажешь ты? Ну, я не знаю. Команду Грифон. То есть, uh -huh. Если, если эта команда, uh -huh. это команда Таиланд, то а Атлетико это бывший Гранит. Uh -huh. то, думаю, даже у Атлетика есть шансы. Выиграть 2-1. С рахунком 2-1. Руля! Ну, я тоже хотел сказать 2-1. Думаю, 1-0 победит за Атлетика. 1-0 за Атлетико. Дмитрий. Ну, знаю команду Атлетика очень хорошо. Вот. Я все-таки поставил бы на них. Ну, еще твое не 4-2. Э, ого! Вот так вот, да? Надо! Распишите. добро вот разу, э, Такие запитания. Что же что нам пара Титан Гремио? Чем будет футбол? что так какая возня по полю? Ну это будет достаточно интересный футбол, угу. потому что Титан играли они в четвертой лиге, а вот и «Греми» это старожилы этой лиги, они там знают каждую кочку. Угу. Вот и поэтому вот, мы сами как знаем, когда вот переходишь. С, Лиги с поля 4 лиги на поле третьей лиги возникают сразу проблемы. Вроде размеры поля не так сильно отличаются, mm -hmm. но на качестве и на самой игре это сказывается очень сильно. Ну, то есть я поставил бы на конечно на гремя. И Рахолочек. Да. Ну, где-то 5-2. 5-2! Доброе, Ручек! Ну, я знаю и Титан хорошо, командую Гремя. Титан играет еще в первой лиге. на них там... Уровень игроков посильнее, мне кажется. И они победят где-то 3-1. Титан, да? Да. Угу. Окей, Саша, что скажешь ты становишься? Не знаю, какой состав сейчас будет играть у Титанов в третьей лиге. Но Гремио тоже очень хорошая команда. Я думаю, ничья 1-1. Один, один, добрый Макс. И... Мне кажется как соберутся команды, если Грэмио соберет свой состав, mm -hmm. то я думаю, они спокойно 3-0 выиграют Титан. 3-0 за Грэмио, так? А, новочки. новочки, третьей лиги, новочки третьей лиги, команда профи и команда СЛК, как уже довольно таки давненько в третьей лиге. Что мы скажем по цих командах? Макс, 2 начнем с тебя. Я считаю, что это центральный матч тура, потому что Профи заняла второе место, третье место в четвертой лиге. Достаточно интересная команда. Я с ней играл и считаю их наравняя Сылка. Зелка угу. тоже заняла третье место в третьей угу. лиге. Они играют тут достаточно давно, и я бы на них поставил с минимальным счетом. Они выиграют. Ну, где-то 1 три два то есть все-таки на 3-2 или 2-1? 3-2. 3-2. Хайграй, хлопцы, хай забавить. Багато, Саша, что скажешь ты? Ну, к сожалению, я не знаю команду профи, не uh -huh. видел ее. Знаю хорошо команду СЛК, хотя они, там, хотя они играют в третий лиг, но я знаю, что там очень много ребят из команды Легенда, которые перешли в высшую лигу, из первой, выиграли первую лигу. Поэтому это очень сильная команда, я думаю, что она выиграет все-таки где-то со счетом 5-1. Профи 5-1, думаю, да? Ну, побачим, побачим. Руслан, что скажешь ты? Ну, я считаю СЛК вообще фаворитом Лиги Третьей. Угу. У них хорошая команда. Ну, видел пару игр в четвертой Лиге профи. Тоже там добротная команда, состав стабильный. Угу. Ну, все-таки СЛК будет посильнее. 3-0 СЛК. 3-0 за СЛК, да? Ну, тут, по-моєму, скажем так, СЛК выглядит, в, в общем-то, ну, фаворитом, как мені кажется. Ну, вот. ну я думаю, разница на 3, где-то, ну, скажем, 4 1 4 1 за СЛК, да? А я вам хочу сказати, що я мабуть, у Типарі, конкретно, у Ти парі поставив все-таки на профи. Скажу, чому я так думаю? Тому що СЛК, в принципі, буде грати в очілізі. І, хоча можливо, якщо у них не співпаде матч з вишкою, то в принципі вони можуть добряче нагепати профі. Але якщо вишка, то вони, думаю, все-таки акцент поставлю туди. Ну дава, йдемо далі. Команда Дніпро і Київінфо. Ці дві команди будуть четвертою грою першого туру, Третій різ. Давай, Степас. Ну, в принципі, тут, мені каже, це сложно хто того. Днепр очень такая силовая команда. Вот Киев Инфо. Они любят поиграть, повозить mm -hmm. немножко. Вот. Я думаю, будет интересно. Вот, скажем, ничья 2-2. Ничейка 2-2, да? Окей, руля. Ну, обе команды примерно равного уровня по игре. Просто, ну, я думаю. Ну, как а быть, более технично, да, Киев. Инфо. 1-1. Окей. Саня? К сожалению, тоже не знаю, не видел Киев-инфо. Команду Днепр знаю давно хорошо. То есть, самое главное, если у них соберется боевой состав, основной состав, то, думаю, все-таки новичка лиги они обыграют со счетом 2-1. 2-1 Днепр выиграет, да? Да. А мы дякуем нашему звукорежиссеру за музычный супровод. Идем далее, Макс. Ну, я, я считаю Днепр очень силовой командой, но Аки Киевинфо инфо техничная, как уже сказали uh -huh. до меня. Я считаю, что будет сказываться то, что Днепр играет уже не первый год в третьей лиге, uh -huh. поэтому Киев -инфо будет тяжело очень, но они все-таки выиграют 2-1, в упорной борьбе, но выиграют. Вот так, да, то, что пришли, все одно. Вот так. А, Добре. И Ты Тоже новая команда. И только старая. <смеш> команда, я говорю, давно играет в третьей линии. СССР 2. Сань, давай начнем с тебе. Что ты скажешь про эти <смеш> две команды? Ну да, мы очень слабо выступили в прошлом сезоне. У нас были постоянные проблемы с составом. То есть, ну, практически на каждую игру. Еле собирали вообще состав, чтобы выйти. Ну вот под конец сезона мы там наконец-то хоть какую-то почувствовали игру, нашли свою. И там, скажем, несколько игр там, дали бой не некоторым соперникам. Ньюкасл вот. я видел эту команду, как она играет в четвертой лиге. Yeah. Команда достаточно интересная, техничная. Я думаю, что сложно нам будет с ними играть, но буду надеяться, что... Сыграем с ними 2-2. 2-2, да? Да. А, знаешь, несмотря то, что я сказал, что ваша команда стара, я имею в виду старожилы лиги, и тем не менее, скажу, что у вас довольно-таки век, ну, команды средний где-то за 30, может быть, да? Ну, сейчас нет. Уже посвежели? Ну, да, это, это, было, это было раньше. То есть, допустим, в первой лиге там, вот. Но те, кто играет в третьей лиге, у нас уже через, Ну, будет обновляться состав, и... Тобто це різний наразі Ага, буде різний. Ну, але судно, я знаю, що Ньюкасл складається переважно з таких, ну скажімо, дітлахів, дітлахів, молодих юночків, а хлопців, які там 15, 16, 17, і от все-таки я думаю, що команди СССР буде непоганий. Е, Якби перевага непогана в такому віковому цензурі і досвідчених футболістів. Я думаю, що я б на вас поставив 2-1, що ви виграєте. Ну, але якщо ти так скромно 2-2, нехай буде так. Макс, що скажеш ти стосовно цієї гри? Mm, ну, Я вважаю, що Ньюкасл дуже хороша технічна команда. Ну, в принципі, вона може виграти у СССР тільки в тому випадку, якщо у них не здадуть що Они очень нервничают, когда играют и получают желтые карточки. И... угу. И... Ну, все ж таки ты поставишь перемогу ньюкаслу? Что mm -hmm. все-таки? Я поставлю на ничью один-один. Один-один. О. Так. А, Руслане? Победа Ньюкасла 2-0. Так вот, коротко, ясно. Коротко лично. Ну, видел Ньюкасл, играл с ним. В общем, команда с хорошей защитой, интересное нападение. Я бы тоже поставил на них. Ну, где-то 3-1. 3. Вот, дивилось. Так, вот. разбегается на <coughs> И м -м, пристань, каштан, 2. Руслан, давай. Такая можно есть? Ну, про счет я не буду говорить. Да чему? Ну, у нас там еще неизвестно, кто будет играть. Ага. Да, какой состав будет. Угу. Пристань я команду знаю хорошую Так. Уровень игроков. Ну, игра покажет, какой результат будет. А, я так понимаю, что тебе важко сказать, да. что команда Каштан может проиграть. Ты думаешь, ну, мы... что это не так? Нет, ну... Ну, добре, ты не хочешь уйти на победу, фон? а там уже... А, перемога за Каштаном, а, с твоей стороны, да? Ну, пускай 1-1. 1-1, окей. Сангестер, ну, как мне кажется, одна из самых интересных, в общем-то, интересных матчей Тора. Ну, правда, действительно, какой состав будет только это неизвестно по никому, пожалуй. Если бы если был бы нормальный состав, была бы очень интересная игра. Да. Вот. Ну, наверное, все-таки пристально выиграет, Ну, скажем, 4-2. Mm -hmm. Саша? Насколько я знаю, в команде Пристан играет очень много из разных команд и из первой лиги, и из высшей, и хороших игроков. Вот. Хотя я не знаю, не видел, как она командно играет. Но думаю, что все-таки в третьей лиге они обыграют каштан. Наверное, со счетом 3-2. Так, окей, и Макс, что скажешь ты стосовно игры Пристань, Каштан? Ну я считаю пристань одним из фаворитов вообще третьей лиги. Я считаю, что она легко разберется с Каштаном где-то 5-3. Потому что у них лучшая, тут, тут лучшая защ... лучше. Тут еще и каштан наклепай им добряки. У них лучшее нап... нападение, худшая защита. Они могут, ну, 5-3, 6-3, где-то такое Ага. Ну давай мы. Пишем пока что 5-3, и нехай мают. Добре, идем дальше, и предыдущий матч тура это будет Альфа-Торпедо. Торпедо. Торпедо. Кубочным, Сань, давай с Я считаю, что это, наверное, матч тура, это самый интересный матч, потому что обе команды очень сильные, хотя. Там торпеда не, не заняла призовых мест, но я вообще считаю эту команду одной из самых сильных по, по игре. Если бы они серьезнее относились просто ко всему чемпионату, наверное, они бы выигрывали спокойно у всех. Вот. Альфа тоже с ними играли. Тоже очень хорошая команда. Сложно сказать. Но думаю, что торпеда выиграет со счетом... 3-2. 3-2. Окей. Руслан. Ну, Альфа команда более жесткая. Наверное, ну, больше в борьбе играет. Uh -huh. а торпеда более технична. Uh -huh. Думаю, за счет скорости они и победят. Альфу счет там где-то 3-1. Торпеда, да? Да. А, окей, Макс, что ты скажешь? Я чтобы... бы тоже поставил на торпеда 3-1. У них одна из лучших атак Лиги, в прошлом году была, я считаю, очень сильная команда. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Если бы тоже, ну как сказали, не дисциплина, то они бы заняли бы призовое место. Финека? Ну да, чем-то напоминает противостояние Бразилии и Германии. Я ставлю на Бразилию, то есть на торпеды. Ну скажем, 4-1. 4-1. І останній тур, е, е, останній матч туру це буде ФК Тім і хлопці з Англії, з Ліверпуля приїдуть подуцати. Ми постараємося. Отже, як зіграє Ліверпуль, на ту думку, що він може показати? Чи покаже Кузькіну мать команди Ліверпуль Евкатіму? мать покажет, покажет ли игру. Вопрос в чем. Дело в том, что если, скажем так, по первой лиге и по четвертой, мы составом, в принципе, определились, то что сказать, по третьей лиге, там есть еще вопросы. Поэтому, как мы выйдем, я не знаю. Но, в принципе, зная наше игре с Тимом, много мячей там не забивается. Идет очень вязкая игра за каждый мяч. Тим очень хорошая команда. Мы можем как выиграть, так и проиграть. А вот же, один-один. Один-один. Э, а вы, вот, может быть, знаете, сейчас ливерпульцы это единственная команда, которая имеет больше команд, представленных у ХФЛ, да? Что еще у нас, то есть. Ну, в прошлом да. году Троещина было три команды, а не одну. Самсон три команды. Троещина. Самсон да. еще у нас, да? Самсон две команды, да. Самсон. Ну, ну. что ж, теперь вообще в высшую лигу вы будете как Самсон. Прямо форма червона, как и у Самсона. Команды трое, как у его Самсона. Добре. Э, руля? Ну, команды Ливерпуля. примерно равные. Ну, Ливерпуль, конечно, чуть по больше опыта, мне кажется. Ну, три команды, конечно, ну, да. чуть -чуть не... ну, победят 2-1 Ливерпуль. Ливерпуль помогает 2-1. Окей. Димон Саша. Думаю, согласен, что Ливерпуль побольше опыта и может быть даже посильнее, но вот именно если соберут состав нужный, а... Тим, такая команда вязкая, может оказаться оказать сопротивление. Все-таки думаю, что будет ничья. 1-1. 1-1. Максимилиан. если Тим возьмет игроков с подола, как они нередко делали, 2-3 человека с подола, ну, со второй лиги, которая сейчас команда вышла в первую, то они могут победить где-то с минимальным счетом 1-0. А если же не возьмут, все если не возьмут, то у Ливерпуля больше шансов выиграть этот матч. Добро, не хочете вы сбывать с Пантелику? Нехай он сам тебе забьет. Э, ты Пантелик. А Макс, все-таки, э, перемога Ливерпуля все... в Я бы все равно на Тим поставил 1-0. Тим 1-0. И снова звукорежиссеры нас тишат э, приятным рингтоном. <laughs> а мы будем завершивать наше базикание. Базикание про футбол. А і зараз ми будемо вкладатись кожен по своїй домівці. Моя дружина періодично вже надзвонює теж мені на обійний телефон. Нагадує, що е, я маю ночувати вдома. Принаймні, я принаймні це кожного разу роблю. Хлопці, від вас попрошу, будь ласка, от побажання на камеру, на червоний вогник командам третьої ліги у сезоні 2011. Макс, почнемо з тебе. Я желаю всім командам, щоб у них було поменше травм. чтобы люди собирались на игры, и чтобы каждая из команд показывала футбол, и чтобы реальные люди играли в футбол, а не ломали друг другом ноги. Ну, mm -hmm. вот вот. Okay. Не приходите с битами, играйте в футбол. Саша? Я присоединяюсь к этим словам. Хочу пожелать всем игрокам лиги, вообще всем игрокам христианской футбольной лиги, побольше терпения, Э, наверное, добра друг к другу, к своим соперникам, уважения, э, ну и успехов. Угу. ушли. Ну, я пожелаю командам больше побед, э, меньше поражений, ну и удачи на поле. Ну, самое главное, конечно, чтобы было все без травм, чтобы все оставались людьми. Футбол это, конечно, не только игра, Ну, это прежде всего игра. І вот. хотілося б, щоб всем командам повезло з погоди. Щоб угу. чтобы мед було действительно приятель. Ну, а я від себе добавлю, що христианська футбольна ліга це аматорська ліга. І одна із наших цілей – це просто грати у футбол, здоровий спосіб життя, не вживайте алкоголі, тому що після нього болить голова на ранок. Дуже часто тошнить. Не хворіть, не пчихайте, не кашляйте. Грайте у футбол, перемагайте. Ну і хороша вам погода. Па-па!